Приветствую, дорогие подписчики и гости канала. Вы на канале Таро Дома. Меня зовут Александра, и у меня для вас прогноз на 5 июля. Это у нас вторник. Смотрим все знаки зодиака. Начинаем с Овнов. Овны первые. 5 июля, вторник. События дня. Покажите мне. Овны. Так, Овны. Смотрим, что у вас. Подарочек первое, что я вижу, выпадает. Болезнь. Плохое самочувствие или еще может быть посещение медучреждения во вторник. Скользкое дело. Надо быть осторожными. Может быть какой-то обман. Успех нельзя. Пустые разговоры. Хорошие новости. Удача. Тайная встреча. Так, и проверяем с вами горизонтали, вертикали. Горизонтали нет. Обман. Видите, все-таки подтвердила рыбу. Маска подтвердила. То есть маска показывает, что действительно будет обман. Вас попытаются обмануть. Поэтому тут уж все зависит от вас. Значит, смотрите, получается подарок. Вот встреча тоже нельзя, потому что уже подарок сложился. Подарок будет. Вы будете заниматься своим здоровьем. Да, показывает череп. Ну, болезнь. То есть либо себя плохо чувствуете, либо занимаетесь своим здоровьем. Дальше идет какое-то выгодное предложение, над которым нужно хорошо подумать, потому что это обман. Пустые разговоры. Возможно, да, вот эти разговоры, колокольчик еще подтверждает, они будут пустые, да, то есть вам много наобещают, а на самом деле это ничего. Дальше вам будет сопутствовать удача, и, возможно, благодаря удаче, да, вы сможете вот как бы не попасться на этот крючок. Тайная какая-то встреча и хорошие новости. Ну и обман, да, то есть последний обман, она подтверждает рыбу. Так что, Овны, смотрите, у вас тут несколько указаний есть на то, что вас могут обмануть в этот день. Будьте начеку. Благодарю за внимание, перехожу к Тельцам. Тельцы. 5 июля. События для тельцов на вторник. Покажите мне. Книга. Посещение госучреждения. Может быть, во вторник у вас. Верность. Гармоничные отношения в паре.
Ножницы нельзя. Письмо. Получение. Получение какой-то новости, либо получение документа, получение справки. Очень сильные разочарования, расстройства могут быть. Может быть, как вариант после вот этого получения. И приходит какая-то информация еще вам. Молния. Конфликт. 2 меча. Причем конфликт серьезный. Так, здесь нет. Смотрите, значит, получается, первое событие у вас выпадало — посещение госучреждения. Второе — все хорошо в личной жизни, верность, любовь. Затем какое-то получение, может быть, кстати, может быть, вот в казенном доме вы будете что-то получать, да, какой-то документ или справку. Затем показывает, может быть, очень сильное разочарование в этот день. А разочарование, смотрите, может быть связано с конфликтом 2 меча. Да, то есть есть мое мнение и чужое, и мы вот как бы не уступаем друг другу, из-за этого потом вот разочарование. Возможно, вы поругаетесь очень сильно с человеком. И молния показывает новость, которая приходит либо на электронную почту, либо на смартфон, да, то есть это вот надо мессенджеры проверять. Может быть, какое-то интересное письмо, информация интересная. Вот такая у меня тут для вас выпала информация на этот день, на вторник. Благодарю за внимание, тельцы. Перехожу к близнецам. Смотрим, близнецы. Пятое июля, вторник. События дня. Подарочку у вас выпадает первое событие. Событие в доме. Смотрите, может быть, да, есть повод для подарка, есть какое-то событие. Причем это может быть как событие у вас и подарок вам, так и событие у кого-то и подарок для кого-то. То есть может и так проигрываться. Это надо всегда учитывать. Ожидание. Ожидание этого события. Ожидание может быть гостей. Встреча. Приятная встреча. Да, то есть на этом событии вы встретитесь с людьми, да, которые вам дороги и приятны. Да, приглашение. Смотрите, скорее всего, это у кого-то. Это потому что приглашение вас приглашают. Вас приглашают на какое-то событие. Гости. Ну, у вас тут, смотрите, все события указывают на одно. Приглашение, гости, события, приятная встреча, подарок, ожидание, да, то есть все указывает на одно событие. Друг нельзя. Шарики нельзя. Здесь нет. Получается, что у вас? У вас в этот день выпадает подарок, скорее всего, что вы кому-то дарите. Вас приглашают на какое-то событие, возможно, ожидание. Ожидание, вы целый день ждете этого мероприятия, ну или, в общем, что-то ждете еще в этот день.
Роза показывает приятная встреча, да, на этом событии с дорогими людьми какими-то. Ну, приглашение и гости. Так что у вас тут такое ощущение, что все события указывают на одно. Хотя это может проиграться, конечно, и по-разному. Да? То есть события одно, гости другие. Да, то есть тут так тоже может быть. Ну, вам виднее, да, то есть вы уже по тому, что у вас там намечено, можете сориентироваться конкретней. Благодарю за внимание, близнецы. Перехожу к ракам. Так, раки. 5 июля. Смотрим, раки. Что у вас во вторник? Первое, что я увидела, это деловое общение. У вас тут все события вокруг да около. Как-то вот они не складываются. Пустые разговоры еще могут быть. Так, сейчас проверим еще. У вас все события идут или через карточку, или накрест. Из этого они меня сбивают, и я дольше смотрю. Так, хорошо, сейчас я еще посмотрю периметр. Застолье, смотрите, может быть. Застолье. День рождения, 5 июля. Ваши дни рождения сейчас. Может быть, у кого-то день рождения выпадает на этот день, кто смотрит. Я вас поздравляю с днем рождения, если у вас 5 июля. Вот показывает, что будет застолье. Так, исполнение желания нельзя, держит карточка уже. И здесь нет совпадений. Значит, смотрите, что получается. У вас всего 3 события выпало. Первое, может быть, какое-то деловое общение во вторник. И будет застолье, на котором будут пустые разговоры. Да, то есть, когда мы много сидим, общаемся, болтаем, рассказываем новости. Да, то есть, у вас такие 2 ключевых события. Застолье и общение по работе. Да, такой очень спокойный день, скажем так. Благодарю за внимание, раки. Прихожу ко львам. Так, львы. Смотрим, 5 июля. Львы. События дня. Верность. Гармоничные отношения будут в паре. Для тех, у кого есть пара. Это событие для пары именно. Новость. Получение какой-то информации.
Может быть ссора в этот день, метла или уборка. Мешочек с деньгами — это траты, но чаще проигрывается как траты. У некоторых зрителей проигрывается как поступление. Очень хорошо, если вы часто смотрите, вот вы можете замечать, как у вас по-своему проигрываются события. Вы уже даже без моих обозначений будете понимать, о чем идет речь. Так. Нет. Нет, что я вас тут ничего не вижу больше. Получается 4 события. Первое — это будет все хорошо в личной жизни. Ну, для тех, у кого есть половинка. То есть это именно события для пары. Затем придет какая-то информация. Может быть небольшая ссора с кем-то, да, разногласия. Или же еще показывает часто, когда мы занимаемся наведением порядка, да, дома там или на работе, все появляется желание все разложить по полочкам, да, вот по метле. И траты показывает. Поступление или траты, то есть какое-то событие еще будет связано с финансами в этот день. Ну, вот такой у вас день получается. Тоже очень-очень такой спокойный. Событий мало. Благодарю за внимание, львы, и перехожу я к девам. Так, девы, смотрим, что у вас. Пятое июля. События дня для дев. Встреча. Первое событие. Возможно, на этой встрече откроется какая-то информация, вы узнаете какую-то тайну. Слезы. Слезы могут быть и слезы радости, поэтому как бы не знаю. Исполнение желания, видите, идет следом. Возможно, слезы радости от исполнения желания. Ну, хотелось бы верить, да, что это будут слезы радости. Застолье. Может, вот на застолье можно смеяться до слез там от каких-нибудь историй. Корону. Корону нельзя, у меня здесь держит. Другое событие. Я больше не вижу совпадений. Значит, у вас получается, какие события выпали. Первое, это будет встреча в этот день. Также вам откроется информация, которая была от вас спрятана или скрыта. Да, и вы узнаете, то есть она вот, эта тайна откроется. Дальше у вас исполнится какое-то желание. Может быть мероприятие в этот день, да, то есть какое-то застолье. И слезы выпадают. Ну, судя по этим событиям, да, то есть... слезы, скорее всего, будут слезами радости. Либо единственный вариант, как могут проиграться минусом, да, эти слезы, если вот эта тайна, которая откроется, она будет неприятной, да, то есть и тогда, ну, только если так. Ну, будем надеяться, что тут вы что-то узнаете интересненькое и приятное, да, по замочку.
Благодарю вас за внимание, девы. Дальше я перехожу к весам. Знаки от весов до рыбок у меня будут во второй части видео. Ссылочка на вторую часть есть под этим видео в описании. Прокрутите вниз, и там вы увидите. Или еще вариант, можете оставлять мне запрос в комментариях. Пишите, мне нужна ссылочка на вторую часть. Я вам тогда оставляю в комментарии. Жду вас во второй части.